Привет, дорогие друзья. Будем поговорим о курьерских работах. О курьере. Есть, трудности и риски подводные камни вот этой профессии. Этот, этот способ заработка, по данным на март 24 года, дефицит курьеров в Украине около 140 тысяч. И прогнозы указывают около что к концу года и начало 25 года вот эта цифра удвоится и достигнут примерно 300 тысяч человек основными. Основными причинами роста дефицита является стремительное развитие электронной коммерции и соответственно увеличение спроса на услуги и доставку. Кроме, кроме того, в стране как заметили, проводится антикомпания, компания, которая, которая тоже усугубляет значительную часть курьеров, состоит из мигрантов. Вот работа курьером, казалось бы, привлекательна, то есть обещают быстрый день, свободный график. Быстрые день, свободных граф возможностей совмещать с учебой и другой работой на фоне растущего спроса, на быструю доставку. Особенно после пандемии профессия курьера стала одной из самых-самых коммерсионных. На коммерсионных сайтах или на дверях магазинов. Билборды которые там обещают зарабатывать от 33 тысяч гривней, Нам не важно, какого возраста. И все таким, все таким планом. И все таком плане. Но, но вот на, на деле курьера оказывается погружен в реалии, которые вот далеки от этой идеально красивой картинки. И мы продолжаем. Вот, вот многие жалуются, что обещанный заработок так и остается в лич... мечтой, в действительности. Он достигается, но если работать по 12-14 часов или 7 дней в неделю, при этом и зарплаты часто удерживаются штрафы, часто удерживаются за какие-либо там нарушения, иногда даже мнимые. Работа курьера часто связана с переменой погодных условий: дождь, снег, зной, холод. Вот часто, вот часто курьеры работают пешком или на личных машинах. Труд, трудно. Вот новым Кажутся, откровенно неприемлемым зимой курьером. Нередко приходится ждать на улице, так как некоторые кафе и рестораны не позволяют заходить туда в ожидании. Заказа вот курьер Алексей на одном из, из сайтов поделился, что я могу там минус 20 и 25. Стоять на улице и ждать заказа. Зайти нельзя. А если ты еще и задерж... задержишься, то по заказу, то тебе штраф могут влепить, это лишь вот одна из проблем, которая остро, остро... остро стоит для тех, кто работает в крупных городах. Ну и еще проблему с туалетом. Допустим, захотелось тебе в туалет сходить тупо негде, вот, зачастую работают как самозанятые или по договору, что мешает их всех прав и гарантированных трудовым кодексом, согласно, согласно статистике. Более 70% курьеров работают по краткосрочным договорам или в формате форма, зам, самозанятости. Вот любое непред, непредвиденное событие, там болезнь, травма, ложится на плечи самого курьера. Даже транспортные расходы. Ну и, и как выше... Говорил, ремонт, как и правило, оплачивается из собственного кармана. Работа курьером, это вот не только физическая нагрузка и постоянный стресс. Курьеры с проблемами со здоровьем, в первую очередь, очередь из-за из постоянного нахождения, на ногах и неудобной одежды, обуви, нерв, нервных нагрузок и, недо, и недоедание. По, по отзывам многих сотрудников на форумах за, за день удается нормально по, поесть, ну максимум один раз, два раза. И то таким, и то перерывом, чтобы потребовать перехватить между Заказы. Многие курьеры вот, страдают от проблем с упорно-двигательным аппаратом. Ведь это, это пред, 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 предполагает постоянные нагрузки на ноги и на спину. Вот один человек пишет, у меня постоянные боли в колене. Доктор говорит, что это от нагрузок посоветовал менять работу. Но менять работу я не могу, так как не могу найти других вариантов. И это единственный источник дохода. Вот людей до сих пор сохраняется превзятое отношение к курьерам. Курьеры это своего рода низшая каста среди работающих курьеры жалуются, что к ним относятся как к каким-то прокаженным. Не принимая во внимание. Вот их вклад в сервис экономики. Часть заказчиков позволяет себе грубость, что позволяет себе грубость, что считается курьеры еще как чем-то обязан кроме доставки. Вот что вызывает дополнительное там моральное напряжение. Истощение эмоциональное. Выгорание. Вот часто явление. Среди курьеров постоянное давление со стороны менеджеров. Страх увольнений, а также негативное отношение заказ заказчиков, приводя к тому, что большинство сотрудников не выдерживают, не выдерживают, и уходят уже через несколько месяцев. По данным аналитических агентств, средний срок работы курьера в крупных городах составляет 3-4 месяца, более 60%. Работники увольняются из-за плохих условий труда, из-за невозможности выйти на стабильный доход из-за из -за высокого уровня стресса. Исследования показывают, что работа курьером входит в топ-5 самых стрессовых профессий в Украине. Уровень текучести кадров вот этой сферы при превышает 70% ежегодно. Вот только в Киеве в прошлом году было зарегистрировано официально около 5000 случаев среди курьеров. И 30% случаев связанных с использованием какого-нибудь велосипеда или самоката. Это только официально зарегистрировано. А еще неофициально разы больше будет. Ну и как? Итог вам. И вот вам работа. Курьера. Кажется, вроде бы заманчивой своих требований. Квалификация. Вот это по сути иллюзия. Вот на деле профессия курьера остается одной из, из самых изнурительных, опасных. При этом работа работающих практически лишены каких-либо прав и гарантий. Систем выстраивает таким образом, что курьеры вынуждены жертвовать здоровьем и личной жизнью ради дохода, который, как правило, оказывается намного меньше обещанного. Вот, казалось бы, ситуация парадоксальная. Такой спрос на курьеров, такая востребованная. Востребованная профессия. И она, по сути, остается в тени. С таким зрением, с точки зрения трудовых прав, то есть вот этих сотрудников попросту игнорируют и работодатели государство и не могут им предложить нормальные условия труда. Вот такие дела. Спасибо за внимание, любые друзья. И за понимание. Дякую, что дивился. Благодарю всем здоровья. Ставьте лайк, подписку. Будьте, будьте любезны. Тихо всем, мирная ночи. Мира добра, до побочек. До следующих видео.